песочница открывается с утра я вот только я просыпаюсь и вот еду стою рано у чай ну на три тоже открывание закрывание песочницы и закрываются уже или даже сами родители или кто последние уходят с детками они просто его закрыли и песочек сам ну чтобы Скажите мне, пожалуйста, о том, что вы видели, с чего начался конфликт в Это было супер, Ребята, не Иди в завтра Ну, примерно где-то перед обедом. Может раньше, чуть позже. Дети не точно не Где-то на А сами еще остались дома, Детки вышли гулять, буквально пришло на полчаса. Примерно время. Заплакала меньшая дочка. Потом какой-то шум и мы плохо Я быстро, конечно, выбежала на улицу вместе с мужем. Сюда подключаются с ним. Мальчик Пова, который тут, Я увидела только он свет. как папа он хорошо человек. Потому что он живет и там, в том доме. -то Напротив. Ну, видно, что нам не попадаться на глаза, он объехал по дороге. Я посмотрела на детей, что целые, что все нормально, ни крови, ничего нету. Я пошла туда, чтобы его взять и довести родителям не поговорить, потому что этого случая где-то за дней действует, может быть больше-меньше, муж уже ходил к родителям этого мальчика, говорит, что Вова не переводит сюда, пожалуйста, эту собаку. Потому что дворовая собака, и дети ее бояться. Сам, пожалуйста, не ходит. Он сюда никогда не ходил гулять, потому что у него здесь нет друзей вообще. Здесь гуляют детские подруги в возрасте. Те, кто хотят постарше, там на курицах, там на курицах. Что, что, что вы делаете? у вас еще есть. Совестная вы женщина. Пока я дошла до этого дома... Я думаю... пришла, я прошу вас, это сказать. Что вы бессовестная женщина, у вас нету совести. Пока я дошла до дома, уже своего дома, мы стоим стояли за углом, и мальчик только меня увидел. И сразу папа, вот она, вот она. Папа ко мне так вот сразу как-то только меня увидел. так вот поднял руки на меня и начал галкать. Реально начал галкать. Он это и, и рассказывал, как там. И прямо вот ко мне прямо бросался своим телом. Я сказала, что вы делаете? Вам вчера по вашему показать. Типа, он Он на меня все равно продолжает подходить, вот на меня прямо как бы на вас, сигареты в зубах. перестаньте на меня лезть, мне неприятно, вы У на меня. Он меня в этот момент в лицо, а мы стояли вот так вот, Я, он, вот, вот. все, сей ребенок Я падаю в кусты от удара, около кустов. Как то я а Он или он уже был, наверное, в стиле. Вообще он был в стиле. Он этого Володю схватил сзади, за руки вот так вот перезажал. И какой-то носил еще один, который помог ему его держать. Я там как-то встала, уже вроде пошла домой, Ну и на этом все истерично. Володя сразу нахер. Скорая. Скорая не пришла. Ему, как, ну, Тем более, как все, я в я бы вызвала себя, чтобы на в кусты. Я бы выбрала себя. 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 Я Я бы выбрала себя. Я бы Я бы выбрала себя. Я бы выбрала себя. Я бы выбрала себя. Я бы выбрала себя. Я потому что собака забежала в сосочку. Начали говорить, что там там, короче, бухать начали девочка, которую она приехала. Вы сможете Что вы сделали с палочкой, забрала? Я этого не видела, но только как рассказывали детки и мальчики, те, которые здесь не в тот момент, что наша Лиза где-то детками вот палочкой, они здесь играли с палочкой, вот это какой-то палочкой там. На и случайно она задела голову где-то там. Куда-то Та -та, где-то она его задела. Он рассердился и пошел к ней или к солнцу, где-то было. Начал изучать руки, чтобы вытащить эту палочку. Палочку она ему не отдавала они просто отломал палочку, и от того, что он выкручивал ее, начал Потом прошел защиту за нее тоже начал драться. И вот этот крик вот этот крик Что он рассказал, я не знаю, Но я все-таки мама, мои дети, папа, вы понимаете? Если бы я не вышла на улицу, я бы не пошла к тому ребенку. Я этого всего не вижу. Но мы шли к нему просто для того, чтобы ребенка вести к родителям и спокойно прийти, попросить его еще раз. Потому что уже его просили. И его лично я просила, мальчика. И муж просил его чтобы, пожалуйста, проведите с ним работу. Чтобы он просто не приходил с собакой площадка закрывается на замок? На замок, да? вот да, у меня ключ, да. вот смотрите, эта площадка закрывается, говорят, элитная площадка. Я сосед просто, они мне отдали ключ, я утром, утром открываю ее, утром открываю, ухожу на работу, все здесь играют, открываю, а закрываем, а а а все собаки не И коты, ночью. Это как на зоне получается, площадка это под замком. Так тебе звати? Та Вам че говори, не бойся. О, вона, коли ми гуляли в, там, то в, в, мама Владика, вона підійшла до нас і почала нас мачукати і це, і, і виганяти з двора. Мама Владіка це Рудзик, так? Да? Так. Да. А чого Мачукала вдруг? Мы, мы, гуляли, но мы не знаем. Он, мы просто там, там есть турники, и мы гуляли на них. Uh -huh. И не с того, не все вышло, да? Uh, да. Через окна мы чекали. А что самое она сказала? Ну, uh, на Вову сказала, иди отсюда, рыжая ты, uh, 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 Так. Да. І, і і, тоді, коли ми, коли Вава привів свого папу, її вже там не було. А коли ми це, коли ми пішли, коли вона ми пішли, і ми хотіли подивитися і вона вийшла. Лав Мацюкала ще її. Ні, вона заставила в Богу дивитися її глаза і сказала, щоб, е, туда ніколи, е, щоб він туди не Що за полознався. Як ти заставила дивитися глаза? Приказ... Наказала чи як? Ану мова, підійди сюди, розкажи. Ану як це дивитися в очі, що це таке? Вона сказала, е, дивися в очі і скажи мені в глаза, е, щоб е, призначити, що це... Ми чого б туди не ходили більше, бо міліція буде визивати все. Це не в той день було, коли тебе побили? Це ще раніше, Ні, так? Раніше, раніше щось таке. Казала дивись мені в очі і давай слово, що так, не будеш а ходити. А Вечором після цього, в той же день, коли mm. ми згоняли, то то родік МЧС прийшов до нас домой і казав, якщо mm. ти ще... у бюдок это папа говорит, если ты у еще туда ходи, ну, пап, я там дальше не успею. Ну, это уже месяц назад было, папа говорил, что это случай был. Так это вот с тем связано, да? Да. Ну, это еще было раньше. Кого взял за шею? Кто? Ну, взял, эээ, ты, взял за шею Лешу, и это что ты начал говорить, что ты батарею воруешь. Нет, все было сначала так. Мы играли возле подъезда, если. Там играли мальчики в футбол, и закинули мячик на крышу Я пошел на второй этаж Залез на эту крышу Скинул мячик На козырек Да. На козырек. И шел Рудик Они подходили к подъезду Сбоку, да, со своей женой Интересно. и с ребенком Рудик подбегает ко мне Я выхожу с дверей сразу Он меня за шею взял Что ты там воруешь на меня? Говорю, я ничего не ворую я Мячик скидывал он типа меня там за шею держал, нажал. Ну, потом подбегает жена. Ну, она меня так не трогала. Э, что-то там потом э, через пару минут э, она подошла до меня, там тоже что-то там по плечу там. Так, э, ну, как не ударила, он так хлопнул. Он до меня подошел и стал за шею. Держал, а, да, схватил за шею, да, да и она тоже шею. по руке хлопнула, да? Да, она тоже подошла, а вот так мне по а руке А он хлопнула. тебя как-то нагибал, не нагибал или так вот держал? И он меня за просто. Шею взял и тут за просто нажал. А, вот прям да, здесь да, так да. взял за шею? Да. Ты это все видел тоже, ну, да? Ну да, но я стоял там, он скидал на мячика специально, чтобы угу. то Но он его взял и начало вот это... Скажи, а что ты там воруешь, воруешь? Он говорит, да я ничего не ворую. Он говорит, батарею. Да, батарею, кажи, красть будешь, что я сказал. Да не, ничего не делаю, а ну, покажи, как он его держал вообще. Ну, он его, что ты тут воруешь, вот это батарея. Ну, вот не, так. не воруешь, он сказал, что ты тут да. делаешь, что хочешь воровать батарею, ну, что ты а там сказал. Ага. А жена Рудика как его, за какую ну, руку взяла? Вот так, вот так. А ты видел, да, за какую а руку Ну, да. я тогда не видела, я а, уже да? А как тебя зовут? И вообще? говорил, папа, что тебе были глаз, да? И, и, короче, пришла мама Владика Рудика, и, ну, вы начали там ругаться, да, а потом, ты что-то сказал, и мама Владика Рудика взяла все злости, его вот так за футболку взяла, и вот так об машину ее об турник, вот так его. Ого, а турник который, вот этот, что здесь, да? Да, палку эту, или об машину, Я вот так его взяла, и вот так, и, да. и короче, об турник ее об машину. И об турник, и об машину, да? А потом об землю, да, или как? Да, потом он начал плакать, я дальше... Мы там сидели возле пилотника, ага. мы все еще, еще видели. Ты швырял об турник и об машину, да? Угу. А машина стояла где-то рядышком, да, машина здесь? Машина вот тут стояла, а турник вот тут. А. Вот тут, да? Ага. Угу. А сколько раз она его в землю стукнула? Я видел один. А еще кто-то видел? Саша, помнишь, Саша вот он видел. Такой... Он с самого начала был, да, или как? Ну да, когда вот этого уже приехал, мы это уже все видели. А. а как тебя зовут? Рафаил. Ты здесь живешь, радостно, да? да? Я Бенедиктов Валерий Андреевич, 1976 года рождения, родился и живу в городе Корстане по соседству с Владимиром и с Рудзиками. Так. Значит, выпало мне в прошлом году такое счастье в кавычках, познакомиться с семейством Рузыками, Значит, по следующей предстоянии у меня сын, значит, в прошлом году, играющий во дворе, со своими ребятами, друзьями, мячиком значит, и, ну и получается как, мяч залетел на крышу подъезда, где проживают русские. Алексей, мой сын, там еще стоял не замокон, а просто кодовый замок. Uh -huh. ну, видно, как детвора знают эти коды во дворах, тут скажем, для них секретов нету. Зашел в подъезд Рудзиков, ну и через окно второго этажа вылез на крышу подъезда, а для козырек, того, yeah? чтобы сбросить этого мяча. Yeah. Значит, сбросил этот мячик и спокойно себе возвращался с, э, с подъезда. И видел, где-то взялись Рудзики, их двое там было, и жена и... Значит, сам Рузык э, говорит с таким искаженным лицом, с ярким. что он за моим сыном, я же, что, говорю, что друг мой сидел э, на улице, ждал меня, мы как mm -hmm. с ним позвонили с мобильным, что я выйду. И он видел, и он его откликнул, эй, ты там, не знаю, какими словами он его там остановил, а куда ты гонишься за пацаном, это же ребенок, это же ребенок, что ты хочешь и, буквально, и началась эта словесная перепалка, он остановился. Жена Рузыка стояла где-то там, она ему дала команду фаст. А он, Но из подъезда они оба вышли. Нет, они не были не подъезде, они подходили как раз к дому. А к дому они, подходили. Они увидели, как только Алексей мой сын вышел с этого подъезда. То есть они не из домов вышли. Они, не из дому улица, за они ним были погнали, на улице, да? да, на улице. Ну как раз такое течение обстоятельств, что они мой сын выходит и они выходят с подъезда. Мой друг сидит на лавочке ожидает меня, останавливается Рудзика окриком, значит, ну я говорю, чем бы оно могло, ну, то есть есть факт тот что это. Неадекватное Было, поведение. Неадекватное да. поведение. И то, что, скажем, это замечалось уже в прошлом году еще. А сегодня, вот мы имеем вот такой случай. Догнали Володя с Рудзиком один на один. И тут это пошло. Ну, если все. не ваш знакомый. А, значит, если бы догнать? не мой знакомый, ну не мой знакомый. Ну, наверное, я могу только припускать, что на месте Володи был бы, может быть, я. Ну, дядя здоровый, моего роста Рудзик, он бы мог бы ребенку просто одной плюхой мог бы тоже сделать апресение. Вот. Но слава богу, этого не получилось. Значит, я сразу после этого вышел тоже на улицу, услышал тогда гам, крик. Вот. Значит, я подошел к Рузику и говорю, слушай, Шанов, в чем проблема? Есть я, есть ты. Если мой ребенок виноват, я буду воспитывать его сам. Что он сказал интересно? Вы понимаете, у нас на прошлой неделе убрали батарею. Я на него посмотрел, так вот странно. Вот. А вот. ребенку вашему сколько лет? Моему в прошлом году было 12 лет а. Вот ему буквально неделю Все, на то батарею не поднял Да, правда. он говорит, украли батарею Я ему говорю, что ну вы умный человек или нет Ну как ребенок в шортиках и в футболочке Тащит батарею у вас в подъезде Он же здесь проживает Ну а в это время, естественно, моя супруга подошла И с его супругой началась у них словесная перепалка вот. Ну я помню точно, помню когда Жена Русик говорит Купите в этом доме квартиру Тогда будете заходить и Нечего здесь ходить после этого закончилась совместная перепалка. Мы, я отвел сына, говорю, сынок, держись под этих людей подальше. Все соседи, которые имеют детей моего возраста, ну, возраста Алексея, моего сына, имели конфликт с грузами по отношению к пускай ребенок здесь не ходит, пускай ребенок туда не ходит, это наши, это ну, где -то, эгоисты. Где -то, где -то ненавистники прямо. Ну, ну, а на взрослых они не бросаются, не идет ну, только Я бы пробовал бы, один или второй я бы уже с как плохо заехал бы одному и второму. То есть, может, быть, у него какую-то ответственность какую-то, но... но факт тех, был, факт на тех был. Кто сдачи не может дать. Да, да. Ну, от себя, что скажу, ну, это неадекватное поведение. Я говорю, есть я, отец, мать, если мой что-то сын. Мы все были в детстве бесшабашные, делали и хорошие ну, дела, и нехорошие. Можно хорошее. разобраться по-хорошему, да. конечно. Я же рядом, не я всегда готов к общению, идти на какой-то компромисс. Все, ну, а так догонять, избивать, я в шоке. Как тебя зовут? Полина. А расскажи о случае на площадке детской. Э, Вова приехал на велосипеде с бомжиком. Э, э, он пошел, ну, положил велосипед и пошел на турник. Угу. Катался, э, начали, Лиза начала его бить палкой. Ну вот, э, попал в глаз, э, потом он э, слез с турника, пошел на песочный и устал стоял, Лиза продолжала бить палкой. И он ей взял по кругу, раскрутил, э, палку. Ну, потом Лиза заплакала, Вова уехал и все, я не видела. Ogni fiore del mio giardino sullo stelo se ne chiama.